Кто-то троллинг, наверное, тащит. 2 человека. Рыбачит. Не знаю, кто такие. В общем, сейчас в первую очередь почищу как сказать, грибы. Тулану уже начал варить вкусняшку. Вот. Подкинул дрова. О, газку дали. Почищу грибы и тоже буду отваривать. Грибы почистил. Такое количество много. И смотрите, сколько отхода. Вот. Отхода этот надо проверить еще. Все остальное это все стервями. Вроде чистишь нормально так. Тщательно будешь осматривать везде все это. Трухень. Прям в некоторых местах прям пачками они там сидят. Вот. Куда-то убежали, вот они. Вот. Надеюсь, видите. Вот это все отходы. Вот. Ладно, нам хватит. Я люблю тщательно проверять грибы, чистить, чтобы были они без червей. Сейчас буду. Ну, в воде подержу. И еще несколько раз сполосну чистой водой новой. И буду отваривать.
Не хватило, ребят. Так и думал, что зря я четвертую не взял. В следующий раз еще вот такую узкую плаху привязу вот сюда. Здесь немножко отрежу и 10 сантиметров ширину еще добавлю. Эта стойка явно чуть-чуть выше, на стене ниже вот так стоит. И вон ту плаху пришлось немножко наискосок прибить. И эта доска еще как-то висит. Что-то непонятно происходит. Но пока все так оставлю. В следующем походе привезем, доделаем. Возможно, это тоже придется спилить. Я смотрю, блядь, надо 60 сантиметров шириной. У меня тут 15, 30, грубо говоря, 40. Да, еще одну плаху привезу. Вот так. Есть одна, но она короткая совсем. Вот смотрите,
Эту доску я вытащил оттуда, чтобы по этой доске длину одинаково сделать. А вторая вот у меня короткая. Знаете, сейчас я вам покажу, что я придумал. Можно всегда выйти из положения. И я думаю, все у нас получится. Так что у меня 2 куска есть. Сейчас все организуем, все четко получится. Ну вот. Видите, как круто все получилось. Все четко. Даже очень широкий. Но пускай вместо нар и все остальное пускай так. Столик вот так сейчас поставил. Ну, примерно так. Сейчас уже, ребят, можно сюда постелить что-то и лежать. Даже 2 человекам. Раз и 2. И все комфортно. А то, что вот, скажем, здесь я вот делал, вообще придумал классно, во-первых. Даже шва практически не видно, он в углу. Выдержит там 300 килограмм. Все получилось. Как бы бюджетный вариант. Не пришлось мне привезти еще доску. Вышли из положения. Все классно. Все нравится. Это, считай, уже
За сегодня я сделал вторую работу, запланированную. Запланировано это было в первую очередь печку поставить, второе вот как сказать, эту лавочку широкую сделать. Ну и в очереди у нас, сейчас я немножко, наверное, полежу, просто чай попью, и надо мне подостыть. Я в этом демисезонно, даже не демисезонно, а что-то перебор я спотел. Или в избушке тепло, или на улице тоже солнце вышло и чуть-чуть даже потеплело. Вот, и, как сказать, время посмотреть надо. Потом уже начнем работать на крыше. Если это еще в 11:07, нормально. Где-то в 5 часов утра я выехал. И на крыше там еще часа 2-3 мне придется поработать. Не меньше. Если 3 часа, за 3 часа я справлюсь. Если эту работу я сегодня сделаю, в принципе, завтра уже у нас будет целый день на сбор ягод, грибов, охота, рыбалка. Все это завтра можно организовать. Так что сегодня давайте еще не будем лениться, пока дело идет, надо делать. Вот. Пока прибивать ничего не стану. Вроде, ну чуть-чуть, сантиметра 2 покороче доски. Но по-другому уже ставить тоже тяжело. А сейчас нормально вошли, все классно. Вот так и день проходит. Фу, надо постелить постельное и просто полежать, подостыть. Чай попью и отдохну немножко. Дед, у меня вода убежала. У меня грибы варятся. Сперва надо отварить, потом уже или суп сварить, или с картошкой пожарить. Потом буду думать. Пусть на воде пока кипит там. Бездельнику такая каша с тушенкой, овсянкой. Еще туда добавлю хлеб. Вообще огонь каши для него. Этот что-то убегает у меня. Там уже начал закручивать первые листы, первые саморезы. И как назло, блин, проткнул палец. Без перчаток работаю. Битой проткнул палец вообще насквозь. Капец. Хорошо, что бинт здесь был. Тугую повязку
просачивается даже. Хотел саморез шифер закрутить, а саморезы острые и ни хрена не закручиваются. И в общем убежал сверло. Не сверло, а вот этот шуруповерт. Не знаю, с десяток, наверное, или сколько там. Может, штук 15 придется закрутить. Улетит, опять ветер поднимается, смотрите. Там у меня жестянки вот эти. Смотри. Я и говорю. Они легкие, быстро улетают. Вот. Ладно, сейчас, как бы там ни было, сейчас перчатка одену и дальше работать. Тулана на цепь посадил. Это лодки бывают ходят, всех облаивает, надоело уже. Вот, почти все уже закрутил, ребят. Вот. Там еще в конце, на самой вершине, там осталось, ну, штук 4 еще подниму. Там сразу буду резать, что как. Ну, основное я уже закрутил. А тут еще надо закрутить одну. И здесь. И в принципе все. Сейчас тебе покажу одну штучку. Вот смотрите. Там между этими листами задавил какого-то жука. Очень похож на клеща. Прям один в один. Два усика там. Вон они. Вот видите? Какой-то вот коричневая, задняя часть коричневая, а спереди черная. Не знаю, ребят, это клещ или просто жук какой-то пополам между. Ну, очень похож на клеща, блин. Очень-очень похож. Прям один в один. А может, это клещ есть. Вот он. В собственном соку. Все, работу я закончил. Вот он. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13 листов ушло. И здесь небольшое такое вот. Ну, еще полоса осталась. Как бы и шифер тут лежит. Просто шифер. Одним гвоздем там закрепил. В общем, все получилось идеально. И здесь по бокам тоже закрепил. Посмотрим, поживем, увидим, как будет там течь или нет. Что хотел, я сделал. Вот именно так я планировал все сделать. А остальное шифер тут старый. Здесь пока трогать ничего не стану, все хорошо. Течи тут нету. Ну и здесь, думаю, тоже будет все отлично. Вот и все, ребята. Что хотел, все сделал. Там крыша тоже у меня закрыта такими листами. Это в прошлом году мы занимались этим. Остается амбар еще закрыть. И вот этот пародия, блин. Не знаю. Пока не знаю. Пока не знаю, что дальше. Но на сегодня работу я закончил. Все. Что запланировал, все сделал. Ух, отлично. И погода не подвела. Солнце вышло. Боевое ранение. Вот там. Кровь, блядь. Как из ручья пошел. Когда я поранил палец. Вот так вот. Четко. Все хоккей. Сейчас будет вода быстро бежать по этим листам. И снег тоже уходить. Быстро он будет. Ну, примерно так, ребята. В кашу еще накрошил хлеб. О, такой бульон. Хлебной с тушенкой. Королевский обед Тулану. Тулан, бездельник. Я иду к тебе. Прямо с котелка ешь.
Это тебе. Чай. А, не хочу. А? Вроде не горячий. Или горячий он, что ли? Да нет, холодный. Совсем холодный. Что-то он не ест. Значит, он не голоден. Выбирает, смотри, а. Выбирает еще. Чай. Так, я тоже сейчас буду уже варить, готовить. В принципе, нормально. Сварились грибы. И, блин, воды нету. И я, наверное, все так и с картошкой пожарю их. Пол кастрюли были, а они уменьшаются грибы. Наверное, на 50%, может даже больше. Такие камни там горят. Не ест. Ты смотри, не хочет. Самое главное, я ему положила там, как захочет, пусть. Начал готовить. Грибы уже у меня на сковороде. Пусть так пока выкипит все вода. Но растительное масло тоже добавил уже. И пусть вода выкипит. Основное. И добавлю вот. Нарезал такое количество лука. Одну головку. И картошка. Вот. Так, пускай выкипает. Лишняя влага. Уф. Хотел на газу, там, газовой плите, там, готовить. Удобнее как-никак. Но вот здесь коптит все это дело. Огонь-то есть-то нету. А на газу там убавляешь, прибавляешь. Сейчас тоже надо следить, чтобы не сгорело ничего. Перебор много жара тоже не надо. И сковорода весь черный будет. Ну что поделаешь. Так. А газ у меня закончился. Знаете, вот газовая плита в кладовке там. В кладовке. Газовая плита. И там баллончик был. И весь газ оттуда вышел. Полностью. Все, там газа нету. Надо привезти объездный газ. Гвозди 120 надо. Вот это все надо записать. Тут у меня в котелке просто для, чтобы помыть кастрюлю. Фу, вода там. Ну так вот. Потихоньку, помаленьку готовим. Чайник закипит. Потом занесу в избушку. Тулану отпустил. Сейчас одна лодка спустилась. Ну, я в избушке лежал. В избушке лежал, ребят. Что-то вообще у меня силы. Нету сил. Вялость какая-то. Вялость организма. Я не знаю, с чем это связано. Все-таки, наверное, какой-то вирус сидит во мне и силы отнимает, капец. Ничего не хочется. Просто все, капец. И туда, и сюда, и планов много, и дрова надо заготовить, и на рыбалку, и не знаю, что-то сегодня еще сделаю или нет. Может, вечером на охоту схожу. Вот так, не болейте. Самое главное. Когда с человеком все хорошо, вот организмом все хорошо, вот не болеет человек, и настроение есть, и все время что-то делаешь.
Ну вот. Обед. Фух-фух-фух. Вот что получилось. Обалденное блюдо. Картошка с грибами. Сейчас там жарил, пробовал, немножко меда солил я. Чуть-чуть надо подсолить. А так, в принципе, картошка мягкая. Молодая картошка своя, с огорода, сейчас вот вчера копал. Обалдеть. Нет слов. Все вкусно. Время 15 часов 46 минут. 4 часа вечера уже. Я начинаю обедать. Что-то у меня прыгает. Что-то надо подложить. Не знаю что. Такс. Бересту подложил. Ох, жарко. С хлебом. Ну, это на вечер мне хватит. Думаю, даже на завтра останется. Но лучше, конечно, пока он свежий, горячий, вкусный, съесть, что возможно. А завтра уже не то. Тулан что-то не ест совсем. Или ему вот это овсяные хлопья не нравятся. Потому что уже не первый раз я это замечаю. Если так капризно будет он есть эти хлопья, я больше покупать не стану. С тушенкой там сварил и что-то не ест. Или аппетита нету. Не знаю. Когда у вас с хлебом тушенку, вот суп делаю, он с удовольствием ест. А вот это овсяные хлопья ему, наверное, не нравится. Ну что, попробуем. Очень вкусно. Ну и лук. Немножко вот, привкус лука идет еще. Да, вкусные. Ладно, раздражать не буду. Я дальше ем. А потом не знаю, что делать. Ничего не хочется. Может, завалюсь и спать. Завтра день придет. Завтра с утра на охоту. А сейчас пока ем.